Родная церковь, тяжело прощание. О, сколько вместе прожито здесь лет. Я здесь служить дал Богу обещание. Родные души и друзья, все тоже здесь. Да, на земле так часто расставания, что дорого так тяжко оставлять. Как хорошо, что в небе нет прощаний. Там вместе будем Бога прославлять. Тревожить будут все же воспоминания о днях прекрасных в церкви дорогой. Делили вместе радости, печали и вместе шли на небеса домой. Но здесь бывают разными дороги. Бывает, что не в силах изменить мы ничего, что послано нам Богом, а нужно лишь за все благодарить. Благодарю, друзья, вас за молитвы и за поддержку вас благодарю. Ваши сердца для ближнего открыты, зато Господь дарит любовь свою. И также будьте вы всегда едины, чтобы о вас мне слышать и вдали. Любовь той церкви есть непобедима, ее Господь в руке своей хранит. Пока ж земные будут расставания, но между нами есть молитвы, нить о церкви, что так стало дорога мне, всегда я буду Господа молить. Мир, мир тебе, о церковь дорогая, да будет милость Божья на тебе, Господь еще спасенных прибавляет, пускай в ряды твои, пусть сил пошлет в труде. Прошу простить, когда кого обидел, когда был невнимателен кому. Когда живем, порой того не видим, прощаясь, не хотим оставить тьму. Лишь хочется оставить след хороший, лишь добрые, чтоб слышались слова. Прощаться грустно, но удел положен для каждого, что здесь Господь нам дал. Благословляю именем Господним я вас, друзья, от сердца своего. Здесь на земле прощаюсь я сегодня, но в небе встретимся опять у ног Его. Аминь.